С крымским татаринам. Вы знаете, что с первого дня мы поддерживаем украинский народ. Мы вместе с вами стоим на площади. К сожалению, нам приходится вместе с вами умирать. Слава Украине! Слава Украине! Я вам слава! Сегодня, в эти минуты буквально началось заседание, внеочередное заседание Верховной Рады Крыма, на котором на повестку дня выставили о возможности ввода войск российских на территорию Крыма, естественно, на территорию Украины, о помощи, о просьбе помощи со стороны России. Я хочу сказать, что мы здесь неоднократно кричали Зека Зека Но вместе с этим ЗЭКОМ у нас огромное количество банды. И львиную долю банды занимает Крым. Я сейчас хочу попросить обратиться ко всем крымским депутатам не поддерживать антиукраинские законы, ни в коем случае не голосовать, так как наша победа вот она, вот она, она очень близка. Все, кто будут голосовать против украинского народа, будут наказаны. Сейчас. Я народ с вами, он с первого дня с вами и будет с вами до конца. Разум и до конца! Разум и до конца! Разум и, Разу и до конца! Спасибо вам огромное! Я рад, что я нахожусь в Украине, я рад, горд, что я нахожусь с вами на этой сцене перед вами. Я очень вам благодарен! Спасибо! Дуль я запрошую нас, что у нас